На юге России оценивают ущерб от непогоды. Сильный ветер и град повредили почти 1,5 домов Карачаево-Черкесии, в том числе несколько многоэтажек. Часть крыш просто снесло. Пострадали 2 сельские школы. Всего стихия затронула 3 района республики. Похожая картина в соседнем Краснодарском крае. А на севере страны проливные дожди привели к росту уровня воды в реках и серьезным подтоплением. На Колыме, где за последние пару недель выпала двухмесячная норма осадков, размыты 3 автодороги. От внешнего мира отрезано 15 поселков. В Магадане и его окрестностях было нарушено энергоснабжение, пришлось задействовать резервную линию. В регионе объявлен режим чрезвычайной ситуации.